Каждый имеет влияние на э, ту категорию людей, которую мы ведем. И э, даже в категории ветеранов, которые пойдут коробкой, не все ветераны захотят идти под российским флагом. Под флагом победы, без сомнений, никто. Под э, партийным флагом той или иной партии они не захотят. Они у каждого свои направления, э, будем говорить, э, политические. Они приверженцы той или иной. И то же самое, э, они не привержены, не все привержены, как некоторые думают, к российском триколорам. Поэтому надо, надо сделать максимально. Я понимаю, если появится Кочиновская дна, ну, но которая надо уговаривать, пытаться вот это все уйти от этого. Но ну да, уйти, э, постараться минимизировать вот это, чтобы э, мы могли отдохнуть действительно в этой день. Если кто-то попытается это должна делать среда, которая ведет эту категорию. Если придет в другой среде человек, попытается, это конфликт мы собрались, мы собрались здесь. Для чего? Для того, чтобы уйти от конфликта. Вот есть категория людей, которые поведете. Попытайтесь убедить, что сегодня вот флаг победы, флаг Украины, флаг Одессы это наш приоритет, с которым мы идем сегодня. Вот и все. Понимаете, то, что создать в городе, создать в жителей спокойствие, мы должны снять маски, снять каски и так далее. Появляется какой-то представитель каждая сторона может так же действовать, как мы договорились. Появляется кто-то другой, которого мы не знаем. Вы берете его, звоните, мы приезжаем. Что одна сторона, что вторая. Точно так же. Я вам скажу, сегодня начинает уже добеживать разбой под масками и касками. И э, я не знаю сегодня, кто, какая сторона. А для того, чтобы быть от этого, чтобы мы не подозревали ни одну, ни вторую, давайте мы снимем вот это. Снимем, и тогда обе стороны, обе стороны при появлении где-то в окружении, пожалуйста, действуйте, приглашайте наряд, мы выезжаем и дальше отрабатываем, занимаясь соответствии с установленным порядком. Если человек выходит в бронежилете и в каске, он вызывает агрессию с другой стороны. Это, я вам говорю, с психологической точки зрения. И что бы вы ни делали, что бы вы ни делали, если появятся три человека таких и будет компания пьяных, будет обязательно конфликт. Это не, это я вас уверяю, это психология. Я здесь ничего не придумал. Если будет толпа 15 человек и появится трое в касках, в бронежилетах, будет конфликт. Скажите, мы в Загале идем за непосредственно все дни или только за десятые? Сейчас мы, говорим... ставим вопросы и далее, чтобы мы, но это не закончилось в Одессе. Мы должны успокоить, мы идем в курортный сезон. Мы идем, Одесса должна через 15 дней переходить в курортный сезон. Люди должны Мы приезжать хотим, сюда оплаты, унши, шорты, в шортах, тапочках отдыхать.